Вы смотрите новости на БТБ. Здравствуйте! Украина готова принять новый закон о децентрализации, касающийся самоуправления в Луганской и Донецкой областях. Документ будет предусматривать четкие границы районов с особым статусом и бюджетную децентрализацию, заявил Петр Порошенко. Однако важным условием для этого является соблюдение Минского протокола всеми сторонами конфликта на Донбассе. Глава государства подчеркнул, что Украина неуклонно придерживается мирных договоренностей, но их грубое нарушение боевиками ведет к тому, что украинская власть несет коррективы в свой план действий действий. Петр Порошенко сообщил, что во вторник состоится заседание СНБО, на котором он предложит отменить закон об особенностях местного самоуправления в отдельных регионах Донбасса. Мы продемонстрировали жителям Донецкой и Луганской областей и всему внешнему миру. Мы продемонстрировали жителям Донецкой и Луганской областей и внешнему миру искреннее стремление Киева к политическому урегулированию. Такую возможность боевики отбросили. Проведение псевдовыборов торпедировало закон и резко обострило ситуацию на Донбассе. Те широкие полномочия, которые предусматривал закон, мы готовы предоставить только легитимно избранным органам местного самоуправления, а не бандитам, которые сами себя венчают на царство на царство. США пригрозили России изоляции в случае признания псевдовыборов на Донбассе. В Белом доме предупредили, в отношении России могут быть введены новые санкции, если Москва продолжит игнорировать минские договоренности. Официальный представитель Госдепартамента США Джен Псаки подтвердила, что Вашингтон не признает сепаратистские выборы. И поприветствовала заявление мировых держав, которые также не признали голосование под дулами автоматов. Соединенные Штаты сожалеют о проведении так называемых сепаратистских выборов на востоке Украины и не признают их. Мы не признаем ни одного из лидеров, выбранных в ходе незаконного голосования. Мы также приветствуем заявление от Европейского союза, Организации Объединенных Наций, Франции, Германии и других стран, отвергнувших эти незаконные действия. Если же Россия признает эти так называемые выборы, это будет служить поводом для ее дальнейшей изоляции. За минувшие сутки трое украинских военных получили ранения в результате обстрелов позиций сил АТО. Ночью боевики атаковали минометным огнем блокпост возле Николаевки Донецкой области, а также обстреляли стрелковое оружие и гранатометов в Донецкий аэропорт. Обстановка на юге зоны АТО под контролем наших сил. Обстрелов позиций украинских военнослужащих не произошло. В течение суток боевики, используя грады с целью дискредитации сил АТО, нанесли огневые удары по поселку Желебок и обстреляли фащев ком потерь среди мирных жителей нет. Россия отправила на Донбасс очередной гуманитарный конвой. Границу с Украиной пересекла автоколонна из 20 грузовиков. В них груз общим весом в 100 тонн. Что на самом деле в традиционно белых КАМАЗах, неизвестно. Россия сообщает, что отправила в Донецкую и Луганскую области медикаменты и топливо. Представители Международного Красного Креста не участвовали в формировании груза. Украинские пограничники и таможенники осмотреть грузовики также не смогли. Блогер выложил в интернет доказательства отправки российских военных в Украину. На снимках, сделанных на железнодорожном терминале «Вторая река» во Владивостоке, техника и солдаты, которых готовят к переброске. Блогер лично общался с военными. Они заявили, что едут воевать в Украину, а техника списана. В комментариях к фотографиям автор снимков отмечает, что российским наемникам платят за участие в военных действиях на Донбассе. Позже блогер удалил все фотографии. Скорее всего, это сделано под давлением российских властей. Они получили право удалять из сети все материалы, имеющие отношение к армии. Российские самолеты провоцируют силы НАТО. Об этом заявил главнокомандующий объединенными вооруженными силами Альянса в Европе генерал Филипп Бридлов. По его словам, ранее в таких пролетах задействовали 1-2 самолета. Теперь же маршруты российских истребителей, бомбардировщиков более агрессивны. Траектория этих самолетов является провоцирующей. Напомним, на прошлой неделе в европейском воздушном пространстве фиксировали всплеск активности российских самолетов. За последнее время истребители НАТО останавливаются останавливали движение 26 различных разведывательных летательных аппаратов. На протяжении вчерашнего дня работа 59-й окружной избирательной комиссии в Донецкой области блокировалась неизвестными вооруженными людьми. Об этом сообщили в Центральной избирательной комиссии. По этой причине окружком до сих пор не ввел в систему выборы данные об итогах голосования. Напомню, что ЦИК подсчитал 99,93% голосов избирателей. Объявление результата выборов задерживается из-за ситуации на данном округе. И с нами на связи наш корреспондент Анна Каменева из Центральной избирательной комиссии. Узнаем у нее э, все новости. Аня, здравствуй. Ты слышишь меня? Да, да. Здравствуй, Катя. На самом деле, пока что ЦИК не комментирует ситуацию с 59-м округом, пока что нет информации, возобновил ли округ работу. Однако я хочу напомнить, что вчера действительно округ не работал из-за действий неизвестных вооруженных лиц. И сообщалось, что не может 19 участковых комиссий не могут, не могут предоставить информацию свою в окружком. И это задерживает ввод данных в электронную систему выборов в том числе. Но, тем не менее, в Центральной избирательной комиссии сегодня ожидают прием документов от двух окружкомов. Оригинальные протоколы с мокрыми печатями должны сегодня подвести 22 округ, это город Луцк, Волынская область и округ номер 137, город Котовск, Одесская область. Ну а 59-й округ будет ожидать уже позже, когда будут установлены все результаты, когда комиссия сможет вывести оригинальные протоколы с мокрыми печатями в Киев для того, чтобы сдать на заседании ЦИКа. Еще бы хотела сообщить, что по-прежнему подсчет голосов продолжается. Шесть партий проходят в парламент. Это Народный фронт, блок Петра Порошенко, самопомощь, оппозиционный блок, радикальная партия Олега Ляшка и Батькивщина. Партия Свобода 5% барьер не преодолела. Ну и также сегодня от Центральной избирательной комиссии ожидают продолжения оглашения результатов, официальных результатов выборов по мажоритарным округам. Я напомню, что вчера Два народных депутата уже были э, оглашены в Центральной избирательной комиссией официально избранными. Это первый, это Юхим Звегильский, он победил на э, 45-м округе Донецкой области, за него проголосовало полторы тысячи избирателей, и таким образом он, как самый старший э, депутат Верховной Рады, будет открывать... Первое заседание парламента восьмого созыва. Ну а второй депутат э, Шаповалов Юрий, он победил на округе номер 146 в Кременчуге. То есть два депутата у нас уже в принципе являются новоизбранными. Сегодня Центральная избирательная комиссия, как предполагается, продолжит оглашать официальные результаты по мажоритарке. Да, Аня, спасибо. Анна Каменева была с нами на связи с Центральной избирательной комиссией. Она продолжает следить за работой ЦИК, ну и ждем от нее включения уже в следующем выпуске. НБУ улучшил экономический прогноз Украины на текущий год. По словам председателя Нацбанка Валерия Гонтарева, аналитика Нацбанка ожидает, что снижение внутреннего валового продукта по итогам года будет не 9%, а 7%. Динамика ВВП стабилизировалась в основном за счет увеличения реализации сельхозпродукции. Положительным образом на ВВП влияет и постепенное восстановление промышленного производства на востоке Украины. Тем временем регулятор совместно с банковским сообществом работает над стабилизацией финансовой системы страны. Какими именно? Смотрите далее в сюжете. Экономическая ситуация в стране выравнивается, и падение ВВП по итогам года будет на 2% ниже, нежели прогнозировали раньше. Об этом заявила председатель НБУ Валерия Гонтарева. Здесь драйвером стало сельское хозяйство. Постепенно приходит в себя и промышленность восточных областей. А стабилизационные меры регулятора позволили валютному рынку не идти на поводу у спекулянтов и паникеров. Однако административные меры Нацбанка изначально планировались как временные. И вот уже часть из ограничений снята, в частности запрет на расчеты в инвалюте по импортным операциям без ввоза товаров или услуг в Украину, а также на платежи по импортным договорам, по которым продукция была ввезена в страну более 180 дней тому назад. Эти ограничения на сегодняшний день уже больше не работают. Они за два месяца своего существования сыграли очень положительную роль. Мы этими ограничениями мы мешали и легальному бизнесу. Поэтому одни из первых ограничений, которые мы убрали, это были именно эти два ограничения. В Нацбанке надеются в ближайшее время отменить и другие админограничения. По прогнозам Валерии Гонтаревой, в первую очередь могут либерализовать выплату валютных дивидендов. Это нужно для привлечения иностранных инвесторов. Также в НБУ рассчитывают отменить норму на снятие денег с валютных депозитов. Комбинация административных заходов, борьба против Комбинация административных мер борьба против незаконного отмывания денег, полученных незаконным путем, вывод с рынка неплатежеспособных банков и тех, которые подрывают рынок своей необъективной работой. Это все дает нам сигналы о том, что в один из дней должно наступать время, когда ограничений будет меньше, а либерализации будет больше. Стабилизировать ситуацию на валютном рынке помогли и еженедельные интервенции НБУ. За последние два месяца регулятор продал банкам 1 миллиард 300 миллионов долларов. Начиная с 5 ноября Национальный банк Украины переходит на ежедневные аукционы. Их цель – помочь рынку найти равновесный показатель курса. Аукционы будут проходить в течение трех 6 месяцев. И если в ближайшее время регулятор намерен лишь продавать валюту, то в перспективе собирается ее покупать. К участию в аукционах допустят 88 банков. Сначала мы планируем выходить на аукционы только по продаже валюты. Это будет голландский аукцион, где опять же курсообразование, удовлетворение спроса идет от более высоких курсов к более низким. Национальный банк не будет это делать на больших объемах. Национальный банк будет это делать на небольших объемах, но при этом Национальный банк обязуется это делать ежедневно. Объемы продаж будут небольшими, говорят в НБУ, а все инструкции финучреждениям разошлют уже сегодня. Юлия Боднер, Андрей Коваль, Александр Котельников, БТБ. Спасибо, что у вас БТБ. Оставайтесь с нами далее. До встречи.